вот я это... Ах, Эри. Ты умеешь читать по-человечески? Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. И она кокетливо запела. Как детей не замечать, как мечты их развенчать, учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить, учат в школе, учат в школе, учат в школе. Этому не учат, зачем вы врете? Этому в школе не учат, чего вы обманываете? Я осторожно засмеялся. Это Полина, блядь, реально, что ли? Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. И она кокетливо запела. Как детей не замечать, как мечты их развенчать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Что, блядь? Крепко накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Я понял. Я осторожно засмеялся. Новые знакомые уже не отпугивали, а напротив привлекали. Яхонтовый? Ты умеешь читать по-человечески? Это вы меня спрашиваете? Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. И она кокетливо запела. Она ходит в школу? Как детей не замечать, как мечты их развенчать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Такая себе песня, если честно. Я осторожно засмеялся. Новые знакомые уже не отпугивали, а напротив привлекали. Было в них что-то особенное. Я тебе говорю, это Полина. Хотя, может быть, это специально обманывают. Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. Та-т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 а. Специально нас, мне кажется, игра нас пытается обмануть, что это Полина. Не знаю, это слишком очевидно, что это Полина. И плюс у нее глаза, по-моему, не голубые. И она как лето запела. Превьюшечка. Как детей не замечать, как мечты их развенчать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Дебилка. Ого. А это типа должно было быть все в процессе пения, да? Новые знакомые уже не отпугивали, а напротив привлекали. Было в них что-то особенное. И в этой опушке, и в луне, и в снежинках, которые почему-то падали наоборот с земли в темное небо. Почему-то. Странно, что его это не удивило. Про клюв от воробья. Про Диснейленд, Яхонтовый. Ты умеешь читать по-человечески? Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. И она кокетливо запела. Как детей не замечать, как мечты их развенчать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Прикольно. Dream Team. Компашка та еще, честно говоря, в лесу вот так вот стоит. Новые знакомые уже не отпугивали, а напротив привлекали. Ты нормальный человек? Тебя ничего не смущает? Было в них что-то особенное. А слюна вот, это слюна стекающая, что особенное? И в этой опушке, и в луне, и в снежинках, которые почему-то падали наоборот, с земли в темное небо, как на прокрученной задом наперед пленке. Ты умеешь читать по-человечески? Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. В школу? И она кокетливо запела. Ой, не, давай. Че? Как детей не замечать, как мечты их развенчать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Что, блядь? Новые знакомые уже не отпугивали, а напротив привлекали. Знаешь, да так, прочитала кое-где. Так. Про клюв от воробья. Про Диснейленд яхонтовый. Ты умеешь читать по-человечески? Это уже интересно. Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. Да ладно, и она кокетливо запела. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Я осторожно засмеялся. Новые знакомые уже не отпугивали, а наоборот привлекали. Ты умеешь читать по-человечески? Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. Постоянно ходит в школу? И она кокетливо запела. Запела? Как детей не замечать, как мечты их развенчать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Я сразу засмеялся. Я не знаю, как на это реагировать. Слушайте, это интересно. Это очень интересно. Такого интересного дерьма у нас еще не было. Новые знакомые уже не отпугивали, а напротив, привлекали, даже заманивали. Ты умеешь читать по-человечески? Зря я, что ли, в школу хожу день ото дня. Да нет, такого быть не может. И она кокетливо запела. Как детей не замечать, как мечты их развенчать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Крепко-накрепко вломить, с детства слабеньких чморить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Что, блядь, за театр четырех актеров? Ебать мои колеса. Ой, так. А можно на бис, пожалуйста? Я не все успел запомнить, блядь. Здесь со слабеньких... Это да, про буллинг здесь хорошо. Про буллинг здесь хорошо. Я осторожно засмеялся.